Романс «Разочарованная». Музыка и слова Евгения Лапердина. И я стала старше на любовь. Музыка Надежды Марышевой, а слова автор неизвестен. Разочарованная в жизни, сижу и мудро пью вино, бокал в руке, ни слез, ни мыслей, и что там будет, все равно. Иди, и лишних слов не нужно, не стой, не кайся, не зови. Разочарованная в дружбе, разочарована в любви, разочарованная в дружбе, разочарована в любви. Ты был моим душой и телом, я не держу, поверь мне, зла. Зачем же я тебя терпела? Зачем же первой не ушла? Но час настал и круг очерчен, я погрущу, ты забудь. Разочарована до смерти, я жизнью справлюсь как-нибудь. Разочарована до смерти, я жизнью справлюсь как-нибудь. Разочарована в свободе, в делах, поступках и словах, в надежде, памяти, природе. Разочарованная в сонах, забудь прощение и прощание, рубином светится хрусталь. И только разочарование, опустошенность и печаль. И только разочарование, опустошенность и печаль. В былом, как дым, растают лица, утихнут страсти, а пока тихонько музыка струится из граммофонного цветка. Отступят в прошлое напасти, и воскрешение суждено. Разочарованная в счастье, смакую терпкое вино. Разочарованная в счастье, смакую терпкое вино. Я стала старше на любовь, я знаю это. Пусть зимы весны пролетят и снова лето. Я стала старше на любовь, мудрее стала. Я жить так больше не могла, я так устала от суеты безумных дней и будней серых, где нет надежды и любви, и нету веры. Я полюбила, отдалась безумной страсти, но почему в душе моей опять ненастье?
Подарки редкие судьбы, что душу греют, ведь от молчания твоего я каменею. Немного ли надо лишь привет, что в жизни личной я слезу смахну тайком, скажу отлично. Всегда так было на земле, всегда так будет, что кто-то дарит нам любовь, а кто-то судит. И я люблю судьбе назло всем сегодня. Я знаю, что любовь умрет, но не сегодня. Я стала старше на любовь и на разлуку. Нам вместе никогда не быть. Какая мука. Да, пожалуйста, пожалуйста. Я забыла вам сказать, что гитара у нас был Александров Слава и вторая гитара Сергей Марышев. С вашего разрешения я бы хотела еще исполнить одну песню, чтобы немножко развеселиться. Пожалуйста, пожалуйста, не возражаем. Приготовится Юрий Обузу потом.